Військовий на ім'я Олександр, що був поранений 13 серпня у селищі Піски під Донецьком, вийшов із коми і почав трохи бачити. Разом із побратимом вони їхали в авто, яке підірвалося на протитанковій міні. Боєць Сергій Піхович загинув на місці. 37-річному Олександру вдалося вижити. Медики певні, що небезпека позаду, але про відновлення служби поки що говорити зарано. Лікування, реабілітація, відпочинок, а потім уже все інше. Мы уже договорились со всеми, что в дню независимости ты должен уехать домой. Я понял, спасибо. Да, это ты у нас уже как символ независимости. Будем служить дальше. Все, брат. Пока домой. Самый близкий план – домой. Первый день, по сути, когда мы можем без аппарата ее ввести на компьютерный томограф. И дальнейшие динамические наблюдения проводить вот здесь, не только в отделении реанимации. К счастью, зрение сохранили, ее оторвано ухо, обгоревшее тело, все это надо лечить. Получило ранение в Песках, мы тоже выяснили у него, когда сняли уже с аппарата искусственной вентиляции легких. Машина двигалась по одному и тому же маршруту, противотанковая мина разнесла машину в щепки, его друг погиб, он остался жив. Был доставлен в больницу Мечников в тяжелом состоянии, в коме, на аппарате искусственной вентиляции легких.